возникновение резистентности микроорганизмов к антибиотикам возникло уже в 50-е годы прошлого века, после того, как антибиотики стали активно применяться в ветеринарии. И появились сообщения о внутрибольничных инфекциях, сначала у людей, и потом уже проблема начала распространяться. И сегодня, по оценкам Всемирной организации здравоохранения, ежегодно в мире более полумиллиона человек умирает в результате невосприимчивости к лекарственным препаратам ввиду антибиотикорезистентности микроорганизмов. Всего у животных применяется 27 различных классов противомикробных препаратов. Объем глобального рынка товаров для обеспечения здоровья животных он постоянно увеличивается, и объем рынка антимикробных препаратов к 2030 году прогнозируется увеличение более чем в 1,5 раза. И лишь в 42 странах имеется система сбора данных об использовании противомикробных препаратов, и нет никаких стандартизованных данных по этому вопросу. Поэтому Всемирная организация здравоохранения в последние годы провела несколько сессий по этому поводу, были опубликованы рекомендации, глобальная стратегия борьбы с антимикробной резистентностью. А впервые, первые рекомендации Всемирной организации здравоохранения появились еще в 1969 году, и уже в 1971 году Великобритания, первая из всех стран, отказалась от применения кормовых антибиотиков. Далее, в 1986 году Швеция запрещает применение антибиотиков в качестве стимуляторов роста. В 2000 году Дания, и в 2006 году Евросоюз полностью отказался от применения кормовых антибиотиков. Здесь, соответственно, документы, которые регламентируют все эти положения. Остаются страны Северной Америки, США, Канада, страны Южной Америки, Китай. И у нас применение кормовых антибиотиков разрешено, хотя тоже активно сейчас идет борьба за запрещение использования кормовых антибиотиков. И в США сейчас по разным оценкам кормовые антибиотики получают 60-80% птицы, то есть уже 20-40% птицы выращивается по технологии без использования кормовых антибиотиков, без использования стимуляторов роста. Ну и этому способствует, наверное, еще распространение органического производства как такового. В 2019 году Европейское медицинское агентство по лекарственным средствам опубликовало документ, который делит все антибиотики, используемые в животноводстве, на 4 категории. То есть самая строгая категория – это те антибиотики, которые запрещается использовать для лечения животных, при том, что мы знаем, да, что кормовые антибиотики уже запрещены, они запрещаются и для лечения животных, потому что они имеют огромное значение в медицине. И самая категория D, которая называется у них благоразумно, включает антибиотики, которые по возможности нужно использовать в первую очередь, ну и, соответственно, категория С и Б дальше применяются по мере необходимости. Ну собственно, как эта картинка выглядит на сайте Европейской медицинской организации по лекарственным средствам. То есть здесь видно, что некоторые группы антибиотиков, антибиотики одной группы могут относиться к разным категориям по применению.
То есть часть, скажем, в категории А и часть в категории Б. Значит, у нас в стране действует технический регламент по безопасности пищевой продукции. Во всех этих продуктах запрещено использование запрещено использование продуктов при нахождении в них остатков трех групп антибиотиков: левомицетин, тетрациклины и бацитроцин, но, соответственно, с пределами обнаружения. Значит, по рекомендациям комиссии Кодекс Алиментариус, значит, там запрещается нахождение в продуктах 5 антибиотиков. В директивах Европейского Союза там около 10 антибиотиков запрещается нахождение остаточных количеств в продуктах. Значит, коллегия Евразиатской экономической комиссии в 2018 году приняла такой документ о максимально допустимых уровнях остатков ветеринарных средств фармакологически активных веществ. Значит, там тоже около 50 наименований. Значит, там здесь трудно считать, потому что некоторые антибиотики указаны отдельно по наименованиям, некоторые группами. Но в общем, примерно те же самые наименования, что и в европейских директивах. Ну и вот, собственно, анализ кормовых антибиотиков, анализ предложений на рынке кормовых антибиотиков и сопоставление сейчас с европейской категоризацией показывает, что даже из категории А, то есть та категория, которая даже для лечения запрещена в европейских странах, у нас антибиотики из этих групп, они попадают в разряд кормовых антибиотиков. То есть вот такая вот ситуация сейчас складывается. Значит, ну и исходя из наших собственных данных, исходя из вот этих вот сравнений, исходя из тех данных, которые публикуются надзорными органами, научно-исследовательскими институтами, вот этот вот список тех групп антибиотиков, которые сейчас, скажем так, наиболее представляют собой наибольший риск для безопасности продукции. Скажем, вот тетрациклины, хотя и ниже официального предела обнаружения, мы, например, находили примерно в 30% яичных продуктов. Вот. То есть официального предела обнаружения, то, что не допускается, это не превышало, но тем не менее вот они были. Ну и, собственно, вот те направления, которые развиваются в настоящее время, это законодательные и организационные мероприятия, то есть по распоряжению правительства принята стратегия предупреждения распространения антимикробной резистентности в период до 2030 года. Значит, развиваются такие вещи, как система ХАСП, то есть анализ по критическим контрольным точкам, соответственно. Значит, вот здесь надо упомянуть систему добровольной сертификации, систему контроля антимикробных препаратов. Дальше направлением обязательно должно присутствовать направление мониторинговых исследований как надзорных организаций, так и научно-исследовательских институтов, общественных и коммерческих организаций. Ну и очень важным элементом, конечно, остается это производственный контроль и развитие методов и мониторинговых исследований, развитие исследовательской базы, методы анализа антибиотиков. Значит, они делятся на скрининговые методы, ну, многие так методы делятся, но вот в антибиотиках
скрининговые методы, которые микробиологические методы, иммунологические методы, они позволяют находить антибиотики с очень высокой степенью достоверности на очень низких концентрациях, но тем не менее для того, чтобы действительно подтвердить, существуют методы хроматографические и хроматографические методы с масс-спектрометрическим детектированием. То есть вот, необходимость такого двойного контроля, она даже специально прописана в документах комиссии Codex Alimentarius, что прежде чем по результатам скрининговых методов принимать какие-то решения, обязательно должно быть подтверждение какими-то арбитражными методами, например, ВЖХ с масс-спектрометрическим детектированием. Вот. При том, что пределы обнаружения, скажем, иммунологических методов по некоторым группам антибиотиков даже выше, чем ВЖХ-МС. И, естественно, иммунологические методы, они наиболее перспективны с точки зрения производственного контроля. Спасибо за внимание. Спасибо, Игорь Юрьевич, за такой обзорный доклад. Скажите, вот вы перечислили 9 наименований антибиотиков, а в них уже есть методы анализа и возможность определения. Или некоторые еще там не до конца развиты методики? Сами методики, они существуют. Вот, другое дело, что в качестве официальных методов в основном значит, у нас это методы ВЖХ-МС представлены, и они очень дорогие. То есть, не всегда доступны, оборудование имеет, в общем-то, ограниченную